Так, комрады, у меня часто спрашивают, на каких... Ну, не то, что там часто. Часто я смотрю в интернете, все потерянные с фортунами, не знают, на каких настройках ходить и где. Значит, смотрите, комрады, объясняю. Конечно, в этом деле каждый, кто как может, так и дрочит. Но есть у вас слух, у вас есть мозги. И надо понимать, когда фортуна все время шипит, гремит, то надо убирать усиление и ток ТХ катушки. Вот. Ну вот смотрите, у меня грунт плюс 0,04, поле. Ну, такой глинистый чернозем. Вот. Вот тут вот так вот у меня настроено. 90-90. Значит, Sense 4. Вот. И фильтр импульсных помех 3. Объясню, почему Sense 4 и фильтр импульсных помех 3. Потому что здесь линия LEP. И фортуна немного капризная под этими проводами. Когда я хожу в лесу, когда грунт хороший, фильтр импульсных помех у меня стоит на нуле. Вот. Sense я ставлю на 2. Видите, вот она уже здесь начинает немного психовать. Значит, ток катушки я ставлю, ну, где-то на 145, на 130. Вот. Ну и усиление ставлю на 100. Вот с такими настройками ходить по лесу. По чернозему, особенно мокрому, надо насколько возможно уменьшать ток, усиление, чувствительность. Ну, если ходите под LEP, фильтр импульсных помех ставить. У меня все, ребята. За консультацию лайкос под видосом. Всем удачи, пока.